Самый длинный псевдоним, с любовью несущая победу. Возраст 18+. Вроде занятия написала бухгалтер с родиным прошлым. Все тот же вопрос, ответ помнишь? Под аплодисменты всех присутствующих. Вспоминайте ваши поэтические экспромты. Я просто напомню, потому что действительно баталии разгораются. Когда делится репертуар, они сражаются за то, что можно будет прочитать со сцены. Ну и снисходительно относятся к тому, что я заставляю их сделать напрячь мозги. Итак, сочинитель бедный. Это ты ли сочиняешь песни о любви? Сочиняю песни о любви я, и потом топлю я их в вине. А вот так ли или нет, дамы и господа, я не знаю, это вам не байку натопить, что называется. С любовью несущая победу. Добрый вечер. Да, байку натопить. Сейчас поймете, почему такая шутка. Голубая кофта, синие глаза. Никакой я правды, милый, не сказал. Милая спросила, крутит ли метель, затопить бы печку, постелить постель. Я ответила, милый, нынче с высоты кто-то осыпает белые цветы. Затопи ты печку, постели постель. У меня на сердце без тебя метель.